И всем привет. Короче. Вот. Сейчас покажу. Глядите. Вот это. Наховое. А потом вы скачиваете сайт, а потом вы любую версию скачиваете. Вот, допустим, у меня 1.4.9. А размер может быть у вас любой. Неважно какой. У меня эта версия 142. Надеюсь, кто-нибудь со мной будет играть в эту версию. Ну хотя бы. Вот туда заходите. А то у вас это начинается. Короче, подождите. Вы ждете несколько минут. Есть такой мем. Сколько у заряда телефона, столько лет женитесь. У меня 71. А у вас может любой заряд. Если 8, то вы 8 лет пойдете жениться. Не смешно. Ладно, идем становится. Может быть что угодно. Вот у меня стем. Правда, я еще аккаунт не создал. Но про это будет видео попозже. Это будет видео попозже. Это у меня тормоз. Всегда такой. Ну, окей. Заходим в это. Ой, забыл показать вам. Сейчас покажу. Вот, наверное, вот. Приложение. Называется диспетчер файлов. Называется диспетчер файлов. Это браузер. Вам это не надо знать. Нет. Майнкрафт запретили в России. Вайбер могут тоже. И вот это могут. И, короче, вот это. Короче, все то, что есть. Но вряд ли. Вот. И вот. Вот это я пользуюсь математикой. Калькулятор. Точнее, не пользуюсь. Это я только дома читерю. Ладно, поехали. У меня вот столько.
Ладно, покажу. Вот столько. Внутренняя память. Вот это вам не знать. Вредно. Нет. Короче, вы заходите вот в эту папку. Donald. Короче. Вы нажимаете. То есть не Donatus, а Donald. И у вас появляется версия, которую вы скачали. У вас может быть любая игра. Играй. Отойди-ка, пожалуйста. Со мной. У вас любая версия может быть. Так что вы сидите и ждете установочки. Кстати, я опять приболел. Поставьте лайк и подпишитесь. Я стараюсь для вас. Ну, у кого Huawei. Если у кого-то, ну, хотя бы Xiaomi или iPhone. Неважно какой, главное, чтобы был Android. А айфонов не принимаем. Или принимаем. Не знаю, но вы, если что, жмете установить. Установить, если, конечно. Это даже мякайте. Короче, вы туда нажали, и у вас установка идет. Установка у вас идет. Но у меня может быть не установлена. И, короче, у вас приложение установлено. Вы выходите, и у вас появляется... Сейчас покажу. Сейчас введу вам. Вот в это вот приложение новенькое. Точнее, игра. А всем... Пока. Пока.